Всем привет, дорогие друзья! Вы снова на канале Ранчо у Санчо. Всеми любимая рубрика «Чё на ужин?». Не знаю, как у вас, но у нас вечером едешь домой с работы с женой и думаешь, ну чё б такого бы приготовить, ну вы знаете, вкусненького, вот типа жареная картошечка, открыть банку соленья, огурцы, помидоры, ну вот это вкусно очень. Но иногда хочется чего-нибудь необычного, вкусного, но при этом уже быстрого, потому что едешь с работы, усталый и все остальное. Поэтому у меня есть сегодня очень вкусный рецепт именно для вас. Приготовите, и вы просто офигеете от вкуса данного блюда. Погнали сразу же готовить. Первое, что понадобится, это обычный репчатый лук, нарезанный очень мелко, и мы его будем обжаривать. То есть на маленький кубик нарезаем одну головку лука. Не, друзья, луковица большая, отправим всего лишь половину луковицы. И теперь зажигаем сковороду. Отправляем сюда небольшое количество растительного масла. И обжариваем здесь лук. А также понадобится чеснок. Чеснок мелко очень измельчаем. Можно, давайте вот так вот. И погнали его крошить. Это еще не все, его надо измельчить еще меньше. Лук надо обжарить до полуготовности, а далее отправляем к луку чеснок. Еще вместе немного это все обжарим. Лук практически готов, и следующее нам понадобится фарш. А фарш должен быть, смотрите, какой вам больше нравится. Можете полностью взять говяжий, можете свино-говяжий, можете... Короче, я сделал микс, это свино-говяжий вместе с говяжьим. А теперь готовый лук отправляем сюда. И фарш нужно сделать пряный, чтобы это было очень ароматно. А для этого можно взять, вот посмотрите, свежего базилика. Ну, если не найдете, сушеный. А у меня был с огорода заморожен, и это очень прекрасно. Также итальянские травы, потому что здесь смесь вот этих вот вкусных трав, а именно орегано, базилика. Ну, базилик у меня и так есть. Шалфея, розмарина, там, чабрец. Ну, в общем, ароматно. Сюда добавляем пол чайной ложечки. Добавляем сюда немного черного перца. Треть чайной ложечки. И солим. Солим по вкусу. Все, отлично. Вот это вот будет очень вкусный ароматный фарш. И не бойтесь, друзья, работать руками без перчаток. Готовлю же себе и своей жене. Можете писать что угодно. В общем, вот так вот здесь это все перемешиваем и делаем вкуснейший просто фарш. В магазине вы найдете вот такие вот каннелони. Это вот большая такая макаронинка, которую мы будем наполнять вкуснейшим ароматным фаршем. Смотрите, удобнее всего это сделать либо вот такой вот обычной чайной ложкой. Берем и аккуратненько наполняем, не ломая. А вообще, чтобы не заморачиваться, берем пальчиками, все как положено, и наполняем это все. Кстати, я забыл сказать, фарша я взял полкилограмма общего веса. И мы вот так вот наполняем, и оно и само и трамбуется там внутри, и все отлично. Смотрите, друзья, каннелони я взял фирмы Barilla, и обязательно смотрите, чтобы их, там на упаковке обычно написано, не требует варки. То есть перед начинением, наполнением. Вот обязательно такие, а иначе просто когда вы их будете готовить в духовке под соусом, они просто останутся сырые. И отправляем это все, смотрите, вот в такую глубокую емкость. Ну а далее я вам покажу, что я буду делать. Вот такая вот красота должна получиться и у вас. А далее нам понадобится какой-нибудь вкуснейший сыр, который можно будет расплавить это все поверх каннелони. Просто берем и натираем на крупной терке. И сыра не жалейте, сыра должно быть много, ведь так будет гораздо вкуснее. Отодвигаем немного. И каннелони. Смотрите, вообще это можно приготовить под соусом, конечно же, бешамель. Но мы делаем простой и быстрый рецепт, поэтому берем протертые томаты и просто заливаем. Вот здесь вот будет на 200 грамм каннелони 500 миллилитров протертых томатов. А сверху засыпаем сыром. Обильно, прям много сыра. И далее все это будем запекать. Но
Чтобы это сразу же все не подгорело, накрываем вот так вот фольгой. И запекать это будем 30 минут с фольгой. Ну а далее мы фольгу уберем, чтобы это все подрумянилось и было с хорошей, красивой румяной корочкой. На 200 градусах, на 2 тенах запекаем каннелоне. Друзья, прошло 45 минут, я дал немного больше времени, чтобы это все хорошо запеклось и наверняка. А теперь просто убираем фольгу отсюда. Вот какая красота там. И теперь буквально 10-15 минут даем это просто подрумяниться. Друзья, и в итоге мы получаем просто вкуснейший, быстрый ужин. И сверху для украшения можно посыпать немного это все обычной петрушкой. Это просто бомбезно. Что я могу сказать, друзья? Это отдаленно похоже на лазанью. Очень вкусно. Тесто. Вкуснейший фарш. Пряный. От того, что мы туда добавили много всяких трав. Это очень вкусно. Я реально передать словами не могу. Я вам скажу так. Если вы попробуете приготовить это на ужин, вы будете мне благодарны, потому что настолько вкусный ужин вы, наверное, еще не готовили. Короче, это очень вкусно. Можно добавить немного сметанки, и вообще будет классно. Это просто быстро, вкусно, бомбезно, поэтому готовьте. Всем до новых встреч, до новых видео. Пока, спасибо, с вас комментарий.